Всем привет! У меня сегодня весь день поливает дождь, и я решил вспомнить то, что я слышал 2 года назад. Сразу пишу. К небу 3 дня дождя я отношусь крайне плохо, есть на то причины. Но я решил вспомнить его песенки, почему бы нет. И поэтому, да, сегодня мы поем 3 дня дождя. Ты подаришь целый космос, я включу его в комнате. За окном зима, и твой голос не в проводе. Снова без тебя я умру в этом городе. И да, еще работаю сегодня над новой песней. Мне осталось записать вокал и свести. Оттуда выпускать. А пока что ожидайте ту песню, которая выйдет 1 сентября. Ссылка на пресс будет в комментариях.